Наш водомерный узел старый. Обязательно снимаем все пока до счетчиков. На счетчик, если нам горячая вода в целом не нужна, мы обязательно ставим заглушки. На холодную воду мы обычно вешаем гелевую подводку для того, чтобы оттуда набирать воду. Для чего ставим заглушки? Заглушки для того, чтобы не было никаких протечек. Вот эти краны, вводные краны, к моменту демонтажа, к моменту нового ремонта, они обычно не очень хорошо уже держат воду. Какие-то подтекают, какие-то капают. В этапе сантехники лучше, конечно, заменить эти краны. Всегда рекомендуем, даже настаиваем.